Запросили до на нас розробників нашої транспортної схеми, які займаються кри, її коригуванням. Це завідувач кафедри транспортних технологій і логістики Харківського національної автомобільного дорожнього університету Гарбачок Петрович і асістентка, аспірант даної кафедри Валерійович. вони. Продемонструють модель нашої транспортної схеми в нашому місті, яка на даний момент є, і трошки про неї розкажу. Питання в тому, що розробка цієї моделі це був перший етап виконання наукової роботи по коригуванню транспортної схеми. Тобто сьогодні ми фактично побачимо результати першого етапу року. Ну, там общество, в 2008 году, когда мы начинали разработку, мы уже использовали программный продукт PTV, который является это немецкая компания, PTV его производит. Он является ведущим в мире программным продуктом по транспорту планированию в сфере общественного транспорта пассажирства. Он как раз предоставляет все, все абсолютно доступные инструменты для разработки подобной модели с целью оценки качества обслуживания пассажиров, то есть показатели, которые достигаются при э, работе маршрутов э, в городе. Ну, а тогда у нас была версия э, старая еще, как бы, программном И э, вот когда ну, в, мы сделали эту работу, предложили вариант, ну, выполнили все, так сказать, пожелания заказчика, тогда оценили этот вариант. А сейчас следующий этап, когда уже этот вариант отработал ну, почти год, и появляется, ну, как сказать, новая, новая информация о о результатах работы маршрутов, которые мы сейчас собираем, мы будем вкладывать дополнительные модели. И когда э, появляется информация о том, как изменился город за это время, с 2008 по 2004 года прошло, вот это э, наша задача сейчас учесть модели и, соответственно, предложить те варианты, которые позволят учесть все прошедшие за это время изменения. Делаем это уже с помощью новой модели, которую вот, э, летом и разрабатывали. Ну, и сейчас мы вам ее представим, чтобы вы понимали, как это все делается. Да, э, Целью э, научно исследовательской работы согласно доллару нашем 77-2012 от 18 до -го, -го года э, заключенными между нашими учреждениями, является разработка маршрутной э, схемы движения маршрутного городского пассажирского транспорта города Сумы. Данная работа, согласно доллару, разделена на два этапа. Ну, как Валерий Михайлович сказал, первый этап это моделирование маршрутной сети пассажирского транспорта в Сумы, и второй – это непосредственно разработка мероприятий, по и схемы движения. В результате выполнения работ в рамках первого этапа была создана модель маршрутной сети пассажирского транспорта города. Ну, как сказал Петр Федорович, хоть, хотя в 2008 году и была разработана подобная модель, но за это время мы обновили программный продукт, с помощью которого она создается, получили новую информацию, ну но это вызвало потребность создания новой модели. В ходе ее разработки были выполнены такие работы, как введение в нее подробной карты города, извлеченной с ну, довольно широко использованной интернет ресурса Это явно карты, карта, как вы видите, достаточно подробная и четкая. Данная карта позволила наиболее точно смоделировать такие элементы уличной дорожной сети города, как перекрестки и расстояние между ними. Перекрестки вы можете видеть как темно-синие кружочки на фоне карты, а расстояние между ними, они в модели называются отрезками, это черные соединительные линии. Следует сказать, что Моделировалась только та часть улично-дорожной сети, которая используется общественным транспортом. Для максимального реального отображения хода маршрутов по сети были определены участки с односторонним движением. То есть, если мы возьмем, например, район железнодорожного вокзала вот, вокзальную площадь, и выделим данное направление движения, обозначенное красной стрелой. И посмотрим, какие виды транспорта разрешены, ну, движение каких видов транспорта разрешено на данном участке. То увидим, что здесь имеет возможность двигаться только пешеход в данном направлении. В обратном же направлении разрешено движение, но ну, все маршрутные виды транспорта. Это автобусы, маршрутные такси, троллейбус, ну и естественно пешеходное движение. В модель также были внесены остановочные пункты автобусных, троллейбусных маршрутов. Вы их можете видеть как красные кружки с белой каемочкой. Они были введены согласно, это введены согласно решению исполнительного комитета Сумского городского совета номер 350, где утверждались названия основного общественного транспорта со всеми изменениями и дополнениями. После этого были введены модели маршруты всех видов транспорта. Сейчас я их покажу. Пальчик, маршрут номер один, я вот так сторону буду отводить. Красным цветом прорисована трасса маршрута, ну, на ее фоне остановочные пункты по пути следования. Сейчас, сейчас их немножечко помню. скоростной маршрут номер один – это завод ГТВ-1. Троллейбусный маршрут номер один – завод ГТВ-1, тепличный. Троллейбусный маршрут 2, Керамия, автовокзал 3 и 4 – это аэропорт, железнодорожный вокзал. 5 – Роминская, Черепина, 6 Роменская централит, седьмой. Химгородок централит, восьмой. Аэропорт Химгородок девятый. Химпом Химгородок десятый. Это черепина централит, двенадцатый. Химпом Железнодорожного вокзал тринадцатый. Химгородок централит четырнадцатый. Аэропорт черепина шестнадцатый маршрут. Аэропорт централит семнадцатый. Химпом Черепина, 18-й Черепина Центральный. Автобусные маршруты. Автобусный маршрут 51. Песчаная Прокофьева 52. Э -э, как пока Проковьево 53. Аэропорт, улица Добровольная 54. Косовщина Хингородов 55. Э -э, Роменская Хингородов 56. Анна Хингородов 57. Роменская Барановка, 57А, Барановка Центр, 58, Тополянская Васильевка, 59, Басы, Веретеновка, 59А, Басы Центр. И маршрутные трассы, трассы маршрутных такси. Маршрутное такси 1, Роменская улица Гамалея, маршрутное такси номер 2, Прокофьева, Ковпака, маршрутное такси 3 аэропорт, Черепина 4 аэропорт, на 5, Гоминская, Химородок 6, Химородок, пока 7 маршрут, <клёх> Барамок, Химародок, 8, Тополянская, Васильевка 9, это Прокофьева, Милиция Добровольная 10, Красовщина, Черепина 11, тепличный, тепличный кольцевой маршрут. 12 й железнодорожного железнодорожный вокзал 13 тепличный Черепина. 14-й железнодорожный вокзал. 15-й СНАУ, колледж СНАУ. 16-й Барановка, 17-й это Прокофьева, или ну, 18-й Черепина, Девятенка, 19-й, Горнинская, 20-й, аэропорт, как 21-й. Рогов... Заходи, Владимир Заходи, заходи, заходи. Академия вашего журнала, зал. К нам попало, привет. Городок, как пока, и 23-й маршрут, уже кольцовочный, и Здравствуйте. эти маршруты представлены? на семнадцатого, да. Среди да. Там есть лицо? Да есть, есть. Иди сюда, Представленные трассами в прямом и в обратном направлении. Ну, чтобы понятно было, как это представляется, ну, для примера можно взять маршрут номер 12, сделать его так поближе. И мы увидим, что в одном направлении маршрут, трасса маршрута, начиная с, Красной, с площади Покровской, э проходит по улице Харьковская, проспекту Ушпы, улица Черепина и на железнодорожный вокзал, в обратном же трасса маршрута проходит уже по улице Илоненко, Вот кооперативный, через площадь и назад на Для каждого введенного маршрута было приведен интервал, движение и расписание движения автобусов, представляется ну, вот таким образом, ну, здесь... Также для каждого маршрута был определен тип подвижного состава, который на нем работает его вместимость и перевозчик. Если я зайду в маршрутный такси 12, то вижу, что здесь работают автобусы категории М2 класса 1, и перевозчиком, обслуживающим данный маршрут, является частное предприятие САГО. Таким образом были получены Получена маршрутная схема, как в общем. Сейчас я ее <клес> Маршрутная схема в общем. Это ну, все виды транспорта, обозначенные синим цветом. То есть видно, парковая, что ну, все, все территории и также маршрутной сети по видам транспорта. Сейчас закрывается, данные. Это троллейбусная маршрутная сеть, обозначенная зеленым цветом. Троллейбусная маршрутная сеть, зеленая. И маршрут машинных такси такси. после этого вся территория города была изначально поделена на высшие районы это укрупнение укрупненное деление территории города их было выделено 6 штук границы обозначенные фиолетовым цветом и затем эти районы были разделены на транспортные районы таких районов было выделено 30 все это было сделано для того, чтобы получить модель спроса на транспортные услуги, то есть на услуги авто пассажирского транспорта, которые представляются в матрице пассажирской корреспонденции. Связь транспортных районов города с уличной наружной сетью, то есть с транспорт транспортом и транспортное предложение осуществляется в модели через примыкание, сейчас ну, для центральной части Примыкание, что это значит? Значит, это что ну, каждый пассажир для того, чтобы прибыть или отправиться в данный транспортный район, может воспользоваться любой из остановок, которые находятся на его территории. Разработанная модель позволяет рассчитывать достаточно широкий перечень показателей, среди которых можно выделить пространственные и временные, которые касаются качества обслуживания пассажиров. К пространству можно отнести протяженность маршрута, среднюю длину поездки пассажира, матрицу кратчайших расстояний между районами, ну и многие другие. А к временным относятся среднее время передвижения одного пассажира, среднее время поездки пассажира именно в транспорте, общее время поездок в разных видах транспорта. Ну и помимо этого, возможно посчитать коэффициент пересадочности при поездках. Также модель позволяет получить на нагрузку на улично дорожную сеть, то есть пассажиропотоки потоки на участках маршрутной сети. Сейчас я... Они обозначаются красно-коричневым цветом, прорисованы разной толщиной линии в Обоих направлениях отрезка, соответственно, чем толще линия, тем выше пассажиропоток. <coughs> Доклад окончен. И как вы вот определяли, замеряли что-то? Ну, те, что есть сейчас, есть. У нас мы дело проводили акцию в 2008 году. И на этой основе построили матрицу корреспонденции. Она здесь ну, то есть сколько человек, из какого района и после этого эти потоки распределяются по действующей вашей площади. Сейчас мы находимся на стадии уточнения той информации, то есть как выносить изменения То есть это же задача второго этапа. И, вот, и когда изменим матрицу, мы сможем подготовить как бы, оценку э, вот сейчас уже на, на нынешний день существующего варианта и тем коррективам, которые предложениям есть, вот они в транспортное дело поступали, то, что мы увидим, ну а вы вот уточняете это каким образом? Вы замеряете на станок количество людей в разные часы или какая-то другая есть схема? Нет, схема такая, что мы сейчас берем данного перевозчиков по основным маршрутам по перевозке, видеонаблюдения, да. карта видеонаблюдения. И по ним будем корректировать наши данные. Там просто есть такие районы, я знаю, с утра очень трудно уехать, например. С Троицкой улицы. 14 Или какой-то с 14, mm? 14 там практически по Троицкой один маршрут Вот с утра уехать с Троицкой дико сложно, по 40 человек набивается, а вечером еще даже в 8 часов туда уже не доехать. То есть не ходят вообще туда маршрутки. Давайте. То есть какие-то какие перекосы такие дикие, оно и, и до новой транспортной схемы был переход по улице. Потом я знаю, например, четко, что из центра с улицы Петропавловской нельзя уехать на Барану через сады. Давайте сразу определимся. Это, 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 Никакой методологии не предусмотрена без пересадочной пассажира пассажиров по городу. Абсолютно не ставится, и никогда не ставилось, и в принципе не может ставиться задачу, доставить любого пассажира без пересадки в любой конизор. Иначе это надо будет тысячи две единиц стран. Я просто хочу сказать о том, что сейчас в связи с вашей проведенной работой из многих районов города, к примеру, на ту же Барановку, где людей очень много отдыхают, где у людей дачи расположены, можно уехать напрямую, даже не пересекая центр. А люди, которые живут. Испокон веков здесь в центре. Там очень много пожилых людей, которым с пересадкой ездить в этот район очень тяжело. И, ну, скажем так, получается и накладно. Почему, например, можно с Курской доехать на Барановку без пересадки, а от аэропорта на Барановку тоже длинный очень участок? Можно, можно. Давайте сразу оговоримся, Мы, Мы сейчас абсолютно, абсолютно не рассматриваем вопрос введения. Но... Он, это можно, можно удлинить просто какой-то маршрут? Не, можно, можно вопрос, то, что касается сейчас именно сейчас связи. Сейчас Это вообще аэропорт, да, аэропорт Барановка. Вообще определяется, можно было определить по транспорту, как маршрут рентабельный или нерентабельный. Да? Вот маршрут номер 19, это был аэропорт Барановка, это были самые старые, самые убитые машины. То есть это самый нерентабельный был маршрут в городе. То же самое сейчас наблюдается с маршрутом Курская-Барановка. Это тоже самый нерентабельный, там, можно сказать, самый, самый худший подвижной состав. Потому что это утром еще куда не шло, а потом полное затишье на целый день. Как бы, э... может, может быть есть возможность в схеме предусмотреть какой-то момент такой, чтобы, например, в среди дня эти машины не ездили, а ездили утром и вечером? Но опять же есть нехватка человеческого ресурса, в данном случае водителей. Почему на 14 маршруте проблема после 8 вечера? Потому что заставить невозможно там работать. вообще в идеале на автобусах должно работать минимум по два человека. А в идеале на двух автобусах 5 человек. А сейчас на двух автобусах 3-2 человека работают. Потому что нехватка водителей. Поэтому заставить людей работать такое количество времени, это Мало того, что нарушение законодательства, еще и попробую его заставить... Я согласен работать. полностью, но мы же не можем отметать количество народу, который живет в этих районах. Согласен. То есть, согласен. к примеру, если нерентабельно целый день гонять маршрутку с аэропорта на Барановку, то нужно придумать маршрут, который будет называться «Б», к примеру, который будет ходить до середины... Только так, как ему рентабельно. А утром и вечером будет ходить до конца. Почему это не сделать? Не, ну можно, например, сделать экспрессный какой-нибудь утром и вечером. Это один момент, и второй момент. Я знаю, кто это будет. По большому счету, уже несколько раз думал поднять вопрос, и вот и с Семисенко общался по поводу вечерних передвижений. То есть люди вечером тяжело достаются до своих домивок, скажем так, то почему не сделать вечерний тариф? Например, там с 10 вечера вот. это тоже вопрос интересный не но это для вас для перевозчиков не для нас ну, я не для нас я на перевозчик почему Человек, это, это? вопрос интересный почему потому что это еще предлагалось в 2008-2009 году это бы стимулировало перевозчика и вопроса о вечерних перевозках бы не стоял, но так как вы знаете... Вечерние перевозки это тоже разный момент, потому что 8 вечера и 10 вечера или 11, это абсолютно разное время. Если человек работает до 7, ему надо до дома доехать до полдевятого, то это еще как-то втыкается вроде как в перевозку дня. Потому что сейчас мы вообще говорим с точки зрения позиции горсовета о том, что маршрутки должны ходить до 11 или до 10. А мы бы, например, грамотно прикинули, как это возможно сделать для того, чтобы там маршрутки ходят четко там, до 10, а с 10 там, до, до 3, или там, до скольки, там, какой маршрут может, или как-то это но, посмотреть, но, связано с нами Если маршрут... вы заметили, маршрутки в основном начинают съезжать уже после 9. До 9 это вот, мало как, кто, какие съезжают. Вообще, вот в вечернее время желательно начинать часов после 9. И тогда это была бы определенная стимуляция, я думаю, проблем бы уже было бы намного меньше. Меня вопрос интересует э, героев Сталинграда. Улица, в принципе, мертвая для передвижения пассажиров. А у нас поначалу была как бы основная часть туда пущена. Ну, сейчас минимально. Первая задача освободить.